Віталік, Сізов з громадського телебачення Донеччини, зараз з нами на зв'язку з кайпом. Віталіку, привіт. Привіт, я вас добре. чую. розказує, як там ваші не знаю, карусілі неприбрана агітація? Чи що там у вас в Дніпропетровську люди зі спалахами намагалися сфотографувати бюлетені? Трьох таких затримали. У вас можете чимось таким похвалитися? Ну, пока что ничем таким порадовать не, не можем. Пока порадовать. Все довольно спокойно. Все, ну, было Скучно. случай, один человек умер на участке, да, но это как бы это не нарушение, это не, не зависит от политики. Ну, да. это правда смешно. какой то черный юмор. <свят> Виталика. Да, да, это... А так вообще все спокойно, в принципе, никаких нарушений пока нет. Есть представители организации ⁇ Студенческое братство ⁇ они ездят по городу, по участкам, смотрят их голосование. По их словам, они видели а, в магазине одного из кандидатов в социальном магазине Юрия Солода. Это э, муж... Э, 510 гривен с тебя. Алло. Алло, да, сразу звездок гибший, став на фразе 510 гривен. Або 850, это уже, как ты пощастить? Я что-то прослушал. Ну, в общем, магазин... Конечно, конечно. Социальный, социальный магазин Юрия Сола до этого, и там якобы какие-то они списки заметили с избирателями, с паспортными данными, и им там не позволили их сфотографировать, то есть какие-то манипуляции проводили. Но ну, а пока все тихо, но вообще наблюдатели готовятся, что самое вот интересное в плане нарушений начнется после закрытия участков, либо во второй половине дня, когда уже ну, все проголосуют, кто хотел проголосовать. И попробуют там, я не знаю, сделать вбрасывание или еще что-то э, за счет того, что буд будут иметь данные тех людей, которые на выборы не пришли. Ну, пока все довольно спокойно. Это вообще, наверное, самые спокойные выборы, которые я помню в Донецкой области. Ну, я имею в виду, если брать э, север этой части, Славянск. Тут все спокойно, все, в принципе, контролируется властями армией, милицией, пока никаких серьезных происшествий нет. Ну, только опять могу отметить низкую явку, что, ну, это прогнозировано была низкая явка. А, по последней информации, она и до 15% не дотягивает, ну, где-то в районе 15% на 12 часов дня она, по крайней мере, была. А, ну, ничего особого не происходит. Будем ждать вечер. Может, что-то случится вечером или ночью во время подсчета голосов. Реклама наружная, Практично обрано, ну, по крайней мере, большие Есть где є листовки одинокі, некоторых кандидатів там руки, от руки, сделанные, наклеєні. Но це не таке нарушение, і все проходит тихо спокойно. спокійно. Дякую, Віталік. Там Спасибо. Катя каже, що така армія журналістів, що важко буде не зафіксувати якесь порушення. Якщо побачимо якесь цікаве відео, відразу покажемо. Дякую тобі. Будемо включати потім згодом ввечері вже. Amém.